Здорово, племянчик. Здорово, ты парень. Такой крепкий. Ну так. Более-менее. Откуда сам? Белоруссия, город Минск. Россия, город Белгород. Ты... Не был у вас там. Ты дальнобой или как? Да, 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 дядька, ну А я в Минске был. Кстати говоря, у вас правильно говорить на вашем языке Минск, да? Я не знаю, никто это не говорит, Минск, Минск и все. Не, ну я просто спросил, я когда бывал, я вспомнил в метро, я еще школьником был тогда, э -э говорю что-то наподобие, осторожно... Э -э двери захопляться, наступно, ну как-то так вот. А зачиняются, наступно станция и там я хуй узнает. Ну да, как-то так. Ну я не знаю, я же тоже не очень знаю станция метро Минска. Я был еще совсем школьником, когда последний раз в Минске был. Ну, Честно скажу. как так. Хотелось побывать. Мне туда понравилось. В отличие от Белгорода, это был абсолютно чистый город. Люди на пешеходных переходах вели себя... Э, ну, Абсолютно, абсолютно, абсолютно так, как вы говорите, и мне кажется, вы сейчас, если захотите побывать в городе Минске, просто приехать, Пожалуйста. Нет, я бы, наверное, все-таки воздержался, учитывая э, очень напряженные отношения с Украиной. Это понятно, да, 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 это понятно, это процентов понятно. Однозначно. Однозначно. Потому что, ну, как бы, эта война, казалось бы, братские народы. Я, я, я просто вам говорю, как простой житель и простой человек, который. С, скажем так приглашает вас в гости, и все. Да нет, спасибо. Спасибо большое, конечно, мне очень приятно. это. Я понимаю, да-да-да, я понимаю, в данный момент я понимаю. Не, это, не, не, да? не потому что Но... мне страшно поехать в Минск, я в Белгороде живу. Вы знаете, где Белгород? Ну, конечно. Ну, как бы я там даже... бояться поехать в Минск в моей ситуации было бы страшно, странно. Правда. Но я сторонник э, концепции ненужности этой войны. Абсолютной ненужности. Мы зря ее развязали. Мы называли... Я мы, такой же мы, мы называли э, народ Украины братским, мы развязали с ним войну. Мне кажется, это нечестно. Я всегда называл... Я белорус. Я всегда называл... Мои братья только были украинцы и, и белорусы, а ну они. и россияне, да, в любом случае, да. Россияне, вот, а русские. Дан... Русские, русские, да. Вот, вот. А, в дан... а в данный момент, получается, украинцы ушли от этого. А мне... Племянничек, уж коль ты меня дядька называешь. Кажется, что это мы ушли, а не они. Они-то как раз и остались. А мы ушли куда-то в другую сторону. Дядька, я вам могу сказать. Каждый может стоять за свою правду, и каждый будет стоять за свою правду. Да нет, Но тот человек, который. Правда, у нас одна. И не может быть своей. Правда правды. у нас. Вот я, вы перебили меня, и я хотел сказать. Правда у нас одна. Именно. А вот где она? Почему-то... Никто там... об этом не знает. Ну, мне кажется, что мы немножко заблудились с этой правдой. Именно мы. Рус... Я могу сказать... Рус... Именно мы, русские и белорусы, не они. Мне кажется, что правда. Раз... Русские, и белорусы заблудились. Да нет, я даже могу сказать, и где украинцы заблудились в этой правде? Расскажи, Все. расскажи, может быть, это немножко успокоит мою душу. Мое мнение, это сугубо мое мнение. Ну, безусловно, я ничего, я же с тобой разговариваю, племянчик. Мое мнение, вот допустим, Украина, почему она заблудилась? в этой во всей правде. Потому что она хотела пойти туда, а там ее нахуй никто не ждет. Ну, можно без мата. Ну, честно, может, с тобой люди образованы. Хорошо, да. Ее нахуй никто не ждет. Это возможно. А где здесь заблудилась? Вот. А за... Да. Если была бы она около России, мне кажется, было бы и хорошо. А если она не захотела быть около нас? Она не захотела. То, что нужно Украины наказывать. Не... Ты, ты считаешь, да, ты Украина считаешь не это захотела. повод наказывать? Но, но мне, ну, мне... Смотри, мне кажется, она, она бы не захотела бы быть э, какими-нибудь другими вариантами, но только не военными. Так они вроде на нас и не нападали. Ну, ты, вот ты, ты, ты же не будешь говорить, что они готовили нападение на Беларусь или на Россию. Ну ты же не будешь посмотреть. Ты... Ну, это же чушь. Привет, Харков. Я что размова с yeah. дебелковатым белорусом. Не можу сказати, що було не. цікаво, то було образово. Мені здається, це ну, народ, який не настільки в рабстві, як росіяни, але, ж. але ж. там, ну, там все, все показало, коли вибирали Лукашенко вже який там трьохсотий раз тоді. Та хіба в цьому справа? Вони вважають, що Росія вправі вирішувати шлях розвитку народу, культури, держави, їх свою і нашу. Я так не вважаю? Там вже там більшість білорусів вже не. Знають свою мову, там. Ну. Оце, оце, оце він не знав. Я йому навів приклад, колись я ще в школі Арабів і багато разів про це казав. В себе в прямих етарах і казав, що ось так звучить в метро в Мінську. Я навіть спитав, як на їх мові Мінськ, Мінськ чи Мінськ? Ні. Давно ну по русски Там же все проклало, я не знаю. Там... ну... Не, ну Ні, Це сумно. Це сумно. Це втрата ну, гідності, свідомості, це втрата культури історії, це втрата е, коріння. Це дуже сумно. Так. Да? Але що, нам своє роботи, друже? Ви звідки? Містер Дніпро Україна. А, сусіди, братику, оце пам'ятаєте, як м -м -м, ще там 10 чи там 15 років тому Харків і Дніпро, Металіст Дніпро, і те було завжди суперечка непремиренна, непремиренна. Я пам'ятаю, я це пам'ятаю. Да, але да. я завжди любив ходити на матчі між Дніпром і металістом, бо це завжди був справжній футбол. Та в мене родичі в Харкові живуть, так що. я... У мене багато друзів в Дніпрі живе. Це ж. Не. Ну, все пов'язано, ми всі Ну, Це ж 180 кілометрів. Це майже поруч. У нас і вдрізняє да. Московщини. Знаєте, я ще до того, як був Майдан, я багато кому казав, що ну подивіться на Україну і на Московщину. У нас Дніпро, Одеса, Київ. ну, Багато міст, де центри культури, і вони різні. Вони різноманітні. А ва що? Москва все. Що, там, як сказати так, культурно, щоб. не попало в ваш эфир. Мы на и и, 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 пеня. И и и, и... И, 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 беня. О! И пеня. Yep. Да, и, и беня. Просто. Там за лобковью выезжаешь и все. И там просто болота. Добрый день, Днепр. Я рада вас видеть. Рада вас чути. Рада, что мы навзаєм Маємо спільно. Я на вас підписан, я вас. да да, да Навіть з перших, з перших кого, ну, я у вас там ще маленько було підписників. Я з перших на вас підписався. Вже, стежу. Же дякую за вашу спрацю. А, а як да. вас там, вас можна побачити, як як я вас бачу? Коли ви щось пишете, ну а в Ютубі. Ну так, да, якщо коментарі пишете, я ж якось вас бачу. А я навіть ну, і не знаю. Ну, це, це буде, це буде. Я обов'язково. В, в обов'язково, може, навіть в понеділок. Ні, то я, я якщо чесно, не пам'ятаю, в мене декілька там. Ну, Іва... мене звуть Іван Безпалько. А в мене, ну, там є Іван Безпалько, або там Ванчик, Ну, таке. Ну, У мене декілька. Я розумію. Сам, так Таке в мене. У нас канали іноді зносять. Ми вже п'ятий, вже шостий, вже шостий. Сьогодні 14 грудня. Ми вже шостий рік працюємо. У нас, чесно кажучи, я перший е, відеоролик. Або в 2019, або в 20-му році виклав. І мені попав московський блогер. Це було перше відео, то каналу вже немає. Ну добре, дякую вам, пане Іване. Дякую вам. Це да, буде Україна. Дякую вам за працю. Слава Україні. Допомагаємо війську. Героям слава. Обов'язково.